Когда Клара и Люк мирно плыли по гладкой поверхности озера, наслаждаясь тишиной и спокойствием окружающей природы, внезапно Клара остановилась и указала на берег. «Смотри, вон там», — произнесла она, указывая на что-то, что лежало на мелководье. Это был большой мешок, который выглядел тяжелым и был покрыт темными засохшими пятнами. Люк, не раздумывая, подплыл ближе, спрыгнул с каяка и, стоя на берегу, стал изучать находку. Клара, немного колеблясь, последовала за ним, задаваясь вопросом, что же это может быть. «Что это?» — бормотала она, в то время как Люк осторожно начинал вытаскивать мешок из воды. Запах, который стал доноситься к ним, был настолько тяжелым и зловонным, что Клара едва сдерживала тошноту. «Давай лучше оставим это как есть», — прошептала она, но Люк, покачивая головой, не собирался отступать. «Мы должны знать, что это такое», — произнес он с дрожащими руками, развязывая узел на мешке. Когда мешок открылся, на них обрушилось зрелище, от которого у обоих перехватило дух. Внутри находились останки мертвого животного, покрытые кровью и разорванные на куски. Однако самым ужасным было то, что они не могли определить, к какому виду принадлежало это животное. Конечности были деформированы, череп выглядел изуродованным, а шерсть местами казалась странно обесцвеченной. «Это волк или собака?» — с ужасом спросила Клара, ее голос звучал как шепот. Люк медленно покачал головой, не в силах дать ответ. «Я не знаю, но что-то здесь не так», — произнес он, чувствуя, как по спине пробегает холодок. Внезапно в лесу раздался треск, сломалась ветка. Оба резко вздрогнули, и их сердца забились быстрее. Люк, испуганный, уронил мешок. «Мы должны уйти», — прошептал он, и Клара, не раздумывая, кивнула. Они быстро запрыгнули обратно в свои каяки и начали грести так быстро, как только могли, стремясь вернуться на безопасный берег. Воспоминания о мешке и жутком неопределимом животном преследовали их еще долгое время. Каждый из них не мог избавиться от мысли о том, кто или что могло сделать такое ужасное с этим существом. В их головах крутились вопросы, на которые не было ответов, и страх перед неизвестным стал их постоянным спутником. Каждый шорох и звук в лесу вызывал у них тревогу, и они понимали, что это происшествие навсегда изменило их восприятие окружающего мира. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.